Здравствуйте, дорогие друзья! Давно мы не виделись. Вот, и решил я сегодня разобрать, как говорится, на втором сезоне NX, Motoland NX 125. То есть меня не минул, как и всех вас, какой-то стук в двигателе. Значит, я не знаю, может это еще и коробка передач, но, значит, вот я снял перед этим крышку, сцепление. Сейчас оно уже все на месте, я поставил. Вот, смысла нет об этом говорить, я там все проверил, там все чистенько, все хорошо. То есть, тут видео было, что там шестеренка какая-то, вот под сцеплением стучит, я потрогал, там ничего не стучит. Вот. То есть, осталось для меня это загадкой. Единственное, я могу предположить, я не говорю, что это есть он звук. Вот я, видите, здесь снял крышку, разбирал, смазывал вот этот шток сцепление, так как он уже скрипел. То есть смажьте его обязательно тоже. Сцепление будет мягенько у вас работать. Вот. И единственное, я заметил вот при смазке, то есть я не думал тут ничего не сюда лезть, кроме смазывания вала вот это сцепление. То есть вот у меня получилось. Вот я шатаю, видите? Похож звук? Вот я смазочки туда кинул, конечно, но не знаю, но все равно, видите, стучит, да, но вот он, видите? Я не знаю, конечно, но все равно воздействие какое-то происходит со сцепления с дисков, да, сюда. Возможно, возможно. Я не говорю, что это вот основная причина или вообще является этой причиной стука, но похоже, да, что мальчик вот там теребил шестереночки свои, так, динь-динь-динь. Здесь то же самое, ребята. Вот он, похожий звук, да? Вот смотрите, то есть если вот я просто это показал, то есть я вот первый раз вообще разобрал этот мотоцикл за второй сезон, И то есть вот если это, как говорится, у вас энергии больше, чем у меня, вот, если вдруг это оно и есть, то, скажите способ решения данной проблемы. Все, до свидания.